сегодня начинаем эпопею макушатников. Еще раз свежая макушка. Мне привезли пацаны. Вчера напилял. Бомба. Буду пробовать и с подсадкой. Крючок, как всегда, один здесь у нас, потому что камень цепы и течение сильное. 2 крючка, 3 не используем. На одном макушатнике есть 2 поводка. Один попробую, может буду подсаживать кукурузу еще на него. Все остальное, как всегда, сегодня на клипсе использую. Груз ласточка. Так он заходит, садится. И спиннинги крокодилы 2,40, 2,4 метра. С тестом 50-150. Это мягкие те. Сегодня будут бубенчики, колокольчики у нас. Уже здесь заросло. Сейчас я буду еще делать несколько проходов. Один сделан. Надо еще 3-4. Пацаны, тянет что-то. Ох, звоночки звенят, а спиннинги скрипят. Этот малиновый звон затянет сейчас в траву и сойдет. Сошло, да. Что в следующий раз будет нормально, мы постараемся лучше и поймаем этого жирного карася. Есть. Окушок. Хороший. Давай. Эх, второй же. Есть. На борту. Супер. Разбойник на крен клюет. Уже второй за относительно короткий промежуток времени. Мы его сейчас отпустим. Но есть они здесь. Есть тут каменистое дно. Я думаю, мы еще здесь поупираемся. Ну а напомню, работает бисвичер. Точнее, это реплика на бисвичер. Бюджетный воблерок, который стоит всего-навсего $1. Проводка ничего замысловатого. Обычная равномерка. Такой вот еще один окунь попался. Пока кроме окуня ничего не клюет. Рады и такому улову, естественно. Доволен, что рыбка проклевывает. Вот такой кусочек. Отправляем его домой. Подарил эмоций. Прыгнусь еще в ту сторону туда. Мало ли. Прошел я не слабый километраж, наверное, уже больше километров. Кто-то тут сидел. На сомика, скорее всего. Но щука в такую жару периодами. Утром лучше пробовать, вечером. Днем все-таки больше окунь. Может, белая какая-то рыбка. Больше шансов поймать. Хоть воблер и недорогой, но... Эх. Оставлю. Надо проверить. Это стянуло леску вроде бы. Пацаны, спиннинги скрипят, колокольчики, бубенчики звенят. Конечно, травы вытащил. Мать, сколько. Ловья не ахти. Ну смотрите, какой красотец, сок, а ну кто скажет.
Только не говорите, что 150-200 грамм. О, красавчик. Рыбалка это не только спорт, а это еще и промысел. Вот такой Джек Воробей. Он идет в садок, пацаны, вы не судите строго. Ну, нормальный. Смотрите, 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 что делает. Что делает? Спиннинги скрипят. Хорошо, что это... Смотрите, Ого. что там. Ого. Пацаны, хорошо, что это крокодилы. Вы спрашивали, как крокодилы. Идут, куда они, вот куда они. Вот. Кило. Лопатер идет в садочек. С Максом будем жарить. Еще наколотый он. Вот большой был в терке. Вот в прошлый раз, когда я рыбачил на поплавки, я же говорил, вода кипела. Прошел участок где-то около километра. Поймал пару пушков на крупный воблер от Z-Baits без вечер. Пробовал еще вертушку, но поклевок не было. Пока все поклевки только на воблер. Сделаю я легкий перекус тоже. Бризоль. О, бризоль. А Макс лупашит. Да, прикольно. И подкидывает. Хорош. Вот поздно камеру включил, только что такая мощная подтяжка просто. Бэмс. Там на воде такая травяная коса, и я тяну все, что только можно. Вы видите уже, да? Там пока есть рыба. Пока есть. Вот она. Ну, затяну я ее. Дотяну. Есть. И это радует. И это уже радует. Зашевелились караси, эти лапти наши букские. Карпа еще нет пока, но будет. Если не сегодня, то завтра. Так, надо добавлять все, макушка уже мало. Рыбка выедает. Раньше она так, я кидал, стоит полдня. Так и вытягиваешь все целое. А этот кабан, ну этот поменьше немножко, не буду преувеличивать, но идет тоже в садок на пищеблок. Вы видели, какой у нас там питомник? И этого туда. О! Поклевок сегодня, конечно, не айс, но проклевывает. И проклевывает довольно крупный карась. Приятно с ним побороться, аж скрипят эти спиннинги крокодилы. Карась как залезет в траву, там такая посередине где-то реки или чуть ближе к этому берегу коса намыта и на ней растительность. Но крокодилы не выдерживают. Все сделано это, конечно, для карпа, карповые снасти. Но таких карасей ими тоже вполне возможно ловить, и они работают нормально. Плюс течение здесь большое, конечно. Грузы стоят по 50 граммов. Как бы маловато, можно для этой воды 70 ставить. Но не хотел уже перевязываться. Клюет с подсадочкой, без подсадки стоит один, на него меньше поклёв. Все, он свое отслужил. Его даже подсаживать уже это маленький. Бывает два таких чуть потолще, когда ну, я подсаживаю их, 2 штучки слаживаю. Это уже все. Я ставлю небольшие вот такие
Шарики оранжевые, небольшого размера. Три штучки. И зафинделячу сейчас на воду. Вот так приблизительно. На макушку, на зеленую. Хороший подлещик вроде бы. И погнал, погнал, погнал. Рядом. Подлещик, да. Серьезно. Чикс, в торбу. И торбить. Ну такой, грамм 600. Ну и вот, по-моему, уже выход. Вечерние поклевочки немножко чаще уже стали. Было затишье, сейчас буквально только перезабросили, и вот снова вот натягивает. Можно аккуратно рыбку доставать. Ого! Жабуряки. Очередной сапет. Вот такой мини-карпуша. Хорош. Карасевичи хорошие, наверное, можно уже и Жарить. жарить. Да, сегодня было весело вообще. Вот такая шкатулочка здесь у нас. Банзай! Вот так. Пускаю, когда иду назад. А я подъедаю еще. Доедаю котлетку. Я думаю, что здесь уже что-то есть. Правда, интересно в таком месте рыбачить, пацаны, да? Мне тоже нравится. А рыба же, она знает, куда надо залазить. Она находит там, где какая веточка, какая кувшиночка. Все, она там уже. Это же рыба. Она никому ничего не должна. И в таких условиях применяются. Нравится вам, да мне тоже. Нравятся такие условия. А карась нравится? Пацаны. Все, на пищеблок сегодня, братишка. Тихо выплюнул крючок. Уже
Потихоньку будем сворачивать лагерь, пацаны. Стой. Вот в таких вот условиях приходится работать. Во-первых, комары доедают, а во-вторых, еще трава. Но зато кони. Кони, караси, кони. Солнышко садится, комары едят, жизни нет. Здесь насекомых, уйма. Мы не выдерживаем уже. На сегодня хватит, собираемся домой. Спасибо за внимание. Всех благодарю, что были с нами. Всем пока. До встречи, всем пока. Идем жарить карасей.